Так, ну що, продовжуємо сьогодні нашу плеяду цікавих та неймовірних гостей. Інна Селантєва у нас в студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Як Доброго. Ми раді вас бачити. Спасибо, Ага, Спасибо. Це приємно, це приємно. Спасибо. Ну що, поговоримо про дискримінацію в рекламі? Ви маєте що ми будемо говорити зараз о сексізмі. А, так, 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 на порядку денному у нас це питання виникло, і я на початку, паніно, да. давайте розберемося у понятті, взагалі, що вважається дискримінаційною рекламою, де використовується сексизм. Ну ета разінця між до када. Женщину, например, оскорбляют, что она глупая. Это тоже дискриминация женщины. Это дискриминация как бы между полами женщинами и мужчинами. То есть какое-то публичное оскорбление, либо это личное оскорбление. В принципе, в Европе уже 10 лет, как есть тенденция законов, о защите прав женщины по диск, ну, сексизму. То есть это современная такая ну, тема, я считаю. И поэтому закон, который сейчас предлагают рассмотреть, это 40, по-моему, сейчас вам даже скажу, 4598, если mm -hmm. не ошибаюсь. Он, да? Сейчас еще проверю. Ну, я да, кому... 4598. Да, да. Это закон, который вводит сами понятия сексизма, и 4599, это уже точно как идет определенное наказание. Там, mm -hmm. То есть наказание в чем заключается? Это первое, то, что на 15... Суток могут посадить за публічне і лічне скребління тої жінки. Тобто це говорить у сексизмі. Да. Це не говоримо навіть не в рекламі просто. Не, там, у соцмережах, просто. Да, соц... там, ну, публічно це є реклама. Публічно, так. Ну, публічно, якщо людина да. на своїй соцстраніці, або десь публічно сравнює, що жінка глупа, не може їздити за рулем, это, то і є э, оскорблення жінки. Тобто дискримінація полов. будемо так говорити. Оці говорить. начебто невинні всі фразочки, так, там, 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 дівчина за кермом, там, що знайомізмо, за рулем, mm -hmm. вот такие. Mm -hmm. mm -hmm. да, да, Криминальна відповідальність. Безусловно. Секундочку. Ну, все, тепер треба бути максимально так. обережним навіть, у плані, у гумору. Э, да, Ну, Ну, здесь в чем плюс? Ну, мне, например, это устраивает как женщину. Почему? Например, первое, то, что если меня будут оскорблять публично, либо лично, либо в соцсети, либо в рекламе, либо ликты где-то женщину сравнивать, там с обезьяной, это часто бывает, или что-то еще, да? Mm -hmm то там є перше, то що штрафи э, это, 10 часов і 60 часов. Ну, тобто, там нужна штрафна робота. То есть 10, 10, 10, 10 добів, що 10, 10 то вот такое, так, да. і плюс то, що 15, до 15 суток. Пожартував угу. тоже... невдало. На 15 діб можуть ув'язнити. <laughs> Навіть ну, так. так це вже... Ну, Але це, це стосується... І штрафи, що є, штраф. по-моєму і 600 ага. гривень, тобто і штрафи є. А штрафи будуть збільшуватися? 에, я не знаю, ну, это, я думаю, що будуть коректуватися, може бути, на даний момент до 600 гривень, mm -hmm. б, штраф. Це мінімальні штрафи за дискримінацію. Але я хочу уточнити, це не лише жінок, це стосується дискримінації осіб ну, полог, іншого полу. Безусловно, ти да. з чоловіком так пожертує, да. наприклад, mm -hmm. так. Ну, Будь що можна сказати, так не дуже те, що може сподобатися чоловіку, да, це да. теж вважатиметься дискримінацією. Так, да, безусловно, так. Да, ага, тобто ми все-таки йдемо до рів... рівноправ я рівноправ я. да. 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 Хоча я от количала це все, я знаю, що в 2005 году був такой закон, когда було заявлено, от даже я читала, готувалася к ефіру. Мені це очень понравилось, когда начала копать, що в 2005 году був прийнят закон. 2866, потім чинним образом його редактирували в 2017 році, про забезпечення рівних прав та можливостей чоловіка та жінки. Тобто це був закон, і зараз к цього закону додається закон 45 99, который вносить поправки. Тобто він вносить формулювання адміністративного тобто сексизм, то, що є вже давно в Європі. У нас чего у нас за так устало цепытанияния по ними Я думаю что это было проанализирование потому что очень много оскорблений в сторону мужчины и женщины можно должныжды быть все-таки интеллигентной нации и менять как-то немного менталитет и каждый должен меняться сам а когда человек меняется сам то в государстве становится более приятнее жить и И государство, как бы ну вот у нас всегда кричат все виноваты, проблемы такие, такие. -то. Ну, люди добрые. Не забывайте, что очень много проблем в каждого из нас есть. То есть все зависит от каждого человека. Тоже то уважение, тоже уважение друг к другу. Мы же понимаем, сколько хамства у нас существует. Я считаю, что это очень правильно за такая ну, инициатива, законопроекта. Я знаю, что Вот пум-пункты в Нейля Яковлева внесла и Евгения Вкращук по поводу вот этих они внесли альтернативу поправок, в закон 4599 пять, и достаточно интересны в плане того, что вот эти штрафные санкции вели, это то, что они вели Господи эти штрафные работы, то есть это все логично, это все нормально, это может быть будет вырабатываться. Да, это неприятно, это будет вырабатываться своего рода какая-то культура. И Я считаю, это современная тенденция, она должна быть, имеет место быть. А кто на, на данном этапе больше страждает э, сексизма? чи чоловіки? Ну, я считаю, что женщины. Uh -huh. Ну, не потому что я женщина. Uh -huh. Потому что, как бы мы не сравнивали, э, то женщины больше страдают от оскорбления. И женщина не может там, это сейчас девочки начали боксом заниматься, она не, никогда в траку первая не полезет. То есть, даже это не культура для женщины. Все-таки я считаю, что Украина. должна быть интеллигентной страной, и мы должны выращивать элиту, выращивать дипломатов. То есть это своего рода очень важно. Mm -hmm. А закон 4598, его трактовка, он как бы заявляет э, о том, что у нас есть такая вот, вносит в закон вот эту поправку сексизма. Mm -hmm. Вот и я считаю, что это ключевой момент. Но сексизма не будет считаться, если, например, женщина не пойдет в армию, или у женщины, например, это э, есть... Свої нюанси, дамські, наприклад, або ще якісь моменти, то це, безумовно, не буде вважатися порушенням і дискримінацією рівних прав між жінкою і мужчиною. Порушення вважається, ну ми звикли так, що можемо будь-що сказати, так ляпнути простою мовою, да, написати. І нібито, ж, я потім сказати, що це ж жарт, так? і Нічого за це не несемо mm -hmm. відповідальності, а людина це може дійсно зачепити. На кафедре трудового права то я знаю, очень много есть интересных диссертаций по праву прав защиты и человека. И плюс то, что когда інтелектуальної власності. То ось і это даже хорошо, что э оскорбление, которое будет нанесено человеку, оно тоже будет чем-то наказуемо, потому что ну, по-другому, может быть, мы не выйдем из такой ситуации. Мы не станем нация интеллигентов порядочными, да, уважать друг друга. Да. Может быть, вот это и нужно нам, да, пряник, пряники, пряники палкой, этот закон, что... я, насколько я разумею, чётко допоможе розділити, де було порушення, да так? Не, да. Там э, буде чисто класифікація, ну, так? Безусловно, конечно, да. Ну, мені, наприклад, это кажется, современная европейская тенденция, європейська тенденція, яка быть. місце лично вот я, як гражданин України, вважаю, що це так. Що стосується реклами, так, от всі ми знаємо білборди, там де ще спекулюють, так на жіночих тілах, так на роздягнених жінках, і думаю, що так вони привернуть більше уваги, більше покупців. Но я могу сказать, если человек идет на рекламу, подписывает договор о том, что его будут рекламировать, и он изначально понимает все пункты своего договора о том, что он будет там в белье, либо он будет при рекламировать презервативы, и он сам хочет это делать, то я думаю, что этот закон должен рассматриваться немножко по-другому. По Потому что это ага. не является дискриминацией, сексизмом. Если человек хочет именно показать свое тело, он подписал договор, что он готов Вин быть знает, на битборде, либо в какой-то рекламе. Ну, во-первых, рекламу, чтобы запустить, обязательно нужно согласовать с человеком, который участвует в, это, в этой рекламе. Угу. То есть это обоюдное согласие компании и клиента. Физическое это лицо, либо юридическое это лицо. Бо інакше я там вже считаю... інші порушення, там вже авторське право, Не, так да. вже Мені інші закони. Цікаво, що рада хоче боротися з сексизмом просто у звичайній рекламі. А коли є сексизм у політиків в політичній рекламі, вони будуть з цим боротися? Будуть вони підпадати під цей законопроект? Чи ні? Е, я думаю, це було б і потрібно зробити, тому що ми часто слишемо з трибуни Верховної Ради оскрблення в плані. Почему-то мужчин больше оскорбляет женщин. Нет, не потому что я женщина. Я не буду наводить примеры, но я слышала не одно оскорбление в сторону разных депутатов. Потому что у каждого депутата есть свое видение. Он все же политик. Он представляет лицо нашей страны. Они не имеют права, либо мужчина, либо эта женщина, давать в плоскость жуткие оскорбления. Даже если не согласны с каким-то либо законом, с каким-то либо законопроектом, с каким-то либо решением. Они не имеют права Оскорблять друг друга. Mm. То есть они этим унижают и нацию нашу, нацию Украины. Это, это лично моя позиция. Да, вы не принадлежите самих себе, если вы не знаете. Но это безусловно такі... даже не берется. Безусловно, Макс, это так. Но они же оскорбляют нас, мы же смотрим, смотрим не только. Мы интересуются, подростки, политика, молодежь, молодое поколение, что они видят, какой пример они видят. Когда люди, э, Верховного Рада Украины, не могут найти э, э, как бы компромат между друг другом. Mm -hmm. Ну, да, То и есть они могут найти крайніше, общий да. язык между друг другом и даются в крайности. Вы знаете, я считаю, люди, которые оскорбляют друг друга, это люди, которые не могут выразить свою мысль. И, кроме оскорблений, они ничего не могут сделать. Либо ударить, либо оскорбить. Mm -hmm. Если ты хочешь сказать, что ты мотивируй, мотивируй речью, ты докажи, что именно вот этот закон он нужен. Mm -hmm. Почему? А, пункт Б, пункт В, пункт В, і тече буде приймати рішення, согласен он з цим или ні. А якщо ми переходимо на э, ну це хамство я считаю. воно теж должно бути наказуємо. Ви знаєте, це дуже гарно, тому що тепер, якщо людину так принизили або образили дівчина, наприклад, жінка, вона не має нічого відповідати. Так, вона не має вступати у цю у відповідь, щось говорити. Вона просто знає, що є закон у державі, що про неї піклуються, і вона може пред'явити і висунути ось такі. Ну, ви розумієте, я з вами згадуюся, але є такі моменти, коли і жінка, розуміє, що мужчина не зможе їй відповідати, знає характер мужчина, не може його оскорбити. Це тоже ну, должно быть тоже может, наказуемо, так, да. Так. мужчины бывают сдерживаются, потому что Это женщина, то есть, они имеют уважение к женщине. Да, безусловно, не все. Я думаю, глядя на сегодняшнюю обстановку, то 20% мужчин, которые умеют уважать женщин. Простите, Максим, но я просто это анализировала и это видела. Воочию. Я просматриваю и анализирую выступление Верховной Рады Украины. Знаете, у меня такое впечатление, как будто это. Семья, и он вспоминает, и что-то там, какое-то грязное белье вынимается. Не речь идет о законе, что надо сейчас решить, принять во благо страны, мы начинаем вспоминать какое-то грязное белье. То есть этот закон просто как не есть, он уместен. Хотя бы с этой маленькой дозы мы должны что-то начать. Мы должны привыкать, что мы общество интеллигентов. Що ми українці? Оце, оце нагальне питання. Дивіться, у мене є власна думка. Це тільки моє суб'єктивне бачення. У нас в Україні все, що приймають, приймають тільки на папері. Прийняли законопроект, поклали. Мені дуже хочеться, щоб воно втілювалося в життя. Та чи буде воно втілюватися в життя? Давайте подивимось справді у вочі. Ну ви розумієте, що Верховна Рада їхнє задання прийняти закони. Потім ці mm -hmm. закони спускаються, йде механізм роботи. І Це залежить теж від э, КМДАМІХ Тобто, сяну ж все ідеот механізм роботи. Прийняли закон, він має працювати. Работають з ним хто спускається нижче. И так оно идет, идет, идет. И ни к чему хорошему не приводит. Если каждый будет делать свою работу и понимать, что механизм должен работать, это как машина, первая передача, вторая передача, ну я не говорю про автомат, машину, третья, и все, и машина едет. Если мы не привыкнем не только законы творить, но мы еще исполнить законы, конечно, безусловно, мы будем на папері принимать, но работать ничего не будем. Ну, це в принципі особисто моє суб'єктивне существо. Вони бачення, законотворці. Воно так Верховна Рада це законотворча в'єтка власті. Вона робить закони. Потім вона з уже спускає їх далі. Вашу... Ж, але ж вона, закон. я вибачаюся, але ж вона все одно повинна подавати приклад. Приклад ну... контролюватися, обов'язково, Да, так. Да. ну на вашу особисту думку, пані Інна. Да. Буде життя у цього закону. Підеться далі, підхоплять це, і взагалі зацікавлені люди у реалізації цього закону. Ви знаєте, ті, які, мабуть, працювали над этими законами. Наскільки я знаю, там шість в тільки шесть було предположение було зібрано mm -hmm. альтернативних закону сорок п'ять закону 4598, то я думаю, люди, которые работают над этим, они видят какую-то цель, ви, видят эту реализацию, они хотят воплотить это в, что, в Украину, в жизнь нашу, да. И это есть маленький шаг, но это шаг. Я думаю, что сейчас он серьезным шагом является. Как для меня, я считаю, что это правильно, и я. Послушный гражданин Украины, я не веду себя по хамски, не оскорбляю. Для меня этот закон ⁇ это норма, это нормально. Как будут другие люди на это реагировать? Это уже знак вопроса. Вы же понимаете, если мы открываем страницу Фейсбука, кроме того, что человек выражает свое мнение, mm -hmm. как он вы, в, видит по местным выборам, либо парламентским выборам, идут оскорбления, и очень много работает ботов. Mm -hmm. Ботов ты не накажешь. Это надо иметь расследование. А ботов миллионы, в эти бутыфермы. Они уже заполонили соцсети, Ты не знаешь, реальный ты человек, реальная эта мысль. И в зале, Ну, я никогда не отвечаю на это. Я не считаю правильным это отвечать, я игнорирую. И когда ты чаще больше всего игнорируешь, человек успокаивается, ну, власт... либо его блокируешь. Да. Но есть законы, его нельзя блокировать. Нужно понимать каждому из нас, особенно женщин, что мы должны поддержать этот закон, мы должны идти по этому пути. У нас растут дети, у нас растут молодое поколение. Кто как не мы? От такі е, бути. ваша порада. От е, просто звичайна жінка. Як вона може підтримати цей закон? Що має зробити жінка? От її е, якось Як вона... образили в магазині, сказали. Баба, ти нічого. Вона пацієнт заявлення в якому магазині оскарбілі. и сфотографировать этого человека. Ну, я бы, например, Написать сфотографировала заяву, человека, написала заявление, в понесла в полицию бы заявление и сказала, меня оскорбили, оскорбили, есть свидетель там, тот же продавец. И ничего, один напишет, второй напишет, третий. И, наконец-то, мы придем к такому решению, что пора прекратить оскорблять друг друга и унижать друг друга. Ведь мы все боремся за мир, который на Донбассе, в Луганской области. Но ну да, нужно бороться за мир самим собой. Если мы не научимся уважать друг друга и быть мирными гражданами, то нам сложно будет пережить все наши преграды, которые сейчас на данный момент в нашей стране, начиная с коронавируса и других, ну, пальцев не хватит причислять о наших проблемах экономических и других. Даже все зависит от каждого человека. Безусловно, я думаю, женщины более мягче, они поддержат этот закон, потому что женщины устали от оскорблений. Я впевнена, що так воно і буде, і ви знаєте, це просто шанс для жінок, так не вступати у якусь словесну перепалку, а навчитися поважати себе, розуміти, що є закони, які захищають її гідність, так, є закони, вона жінка, так само і чоловіки. Ми тут не говоримо, так ми вже сказали, що не говоримо. Чоловіки також, якщо вас образили, ви можете написати заяву. Секундочку, отут важливе питання, Катюш. Давайте. Тобто, якщо я прийшов в магазин да. і мені сказали. Давай, давай, іди от сюди. Хто ти взагалі такий? Знаєш, які... тобто я маю писати заяву в поліцію, де мені простіше взагалі не звертати от увагу. бачиш, это бачиш это да. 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 Скажи, ну, бачиш. Це так, да. я згадую, якщо нам скаже, іди от сюди. Ну, жінка в поганому настроєнні, вона ж не оскорбила вас а. на личності, не перенесла в публічну ну, плоскость, ну, вона не перенесла. Приклад. Може бути по-різному. Вы помягче, мягко сказали, я Дуже. так понимаю, да? Ну, не захотела обслужить, она тоже может сказать, что вы ей нахамили. Нет же свидетелей в магазине. Если есть свидетели в магазине, это один вопрос. А если их нет, то другой вопрос. Она же может сказать, что вы по-хамски к ней отнеслись, если вы один на один. Тут, понимаете, спорные вопросы возникают. Дуже Мы можем долго обсуждать пытание. это, да. А если есть свидетель, очевидец, пойдет ли он свидетелем? И он скажет, да, действительно, молодой человек подошел, но его послали. Ну, я відала это, ну захоче він підписати. Мені здається, ні. чоловіки простіше на це скажу, почему, mm, а так. Я скажу, у нас почему. люди не люблять вступати, бути свідками Чогось подумайте. Страх? Не тільки страх, нет, нет времени. почему час. Дорог час. Иногда люди очень понимают совестно, что он не может, даже, даже он будет опаздывать, но он поможет. Yeah. Второй вариант еще, yeah. знаете, это факт, безразличие. Yeah. Бывает у людей безразличие. У меня так брат умер от безразличия mm -hmm. людей. Когда он прооперировал человека, у него упал уже пинцет, а он был оперирующий хирург, ведущим хирургом. И это все увидели в больнице, отпустили его домой, oh, а у жан. него было давление 220. И он прооперировал человека, операция была на ногах более 5 часов. Вот это и есть, что ему не замерили давление, и он ушел в 40 лет. Вот безразличие, если еще был закон по безразличию, я бы еще была бы счастлива. Потому что все ну, надо фиксировать не только на бумаге, а нужно быть ответственным человеком. Ну, ответственным, по известным, потому что... И также удалось. в магазине, если вы встретите, просите Максим, безразличного человека, и вам могут оскорбить, плюнуть в лицо, и он не захочет быть свидетелем, вы ничего не сделаете. Потому что Один варіант, що у нього сім'я і хоче кушати, і у нього єдина робота, Він не имеет права право да. він роботу потеряють. Второй фактор безліч. Третій фактор не существует. Я правильно розумію? Значить, закон, навіть оцей закон, який да. зараз приймають, да. його неможливо буде реалізувати, якщо ми будемо байдужими. Якщо ми будемо Це просто буде да. папірець. Це буде папірець, да, якщо ми не захочемо бути ответственными гражданами Украины да. и не позаботиться друг о друге, то, безусловно. Но хотя, я считаю, я еще раз повторюсь, раз, наверное, четвертый, что я очень рада, что есть хотя бы минимальные какие-то наказания. Те же штрафы минимальные. Человек задумается, говорит, гадость или нет. 300-600, но их нужно вынуть с кармана. До 15 суток, это правильно, логично, скорбил друг друга. Да. Есть дискриминация полов, значит, ты должен быть наказуем. Научи их хотя бы за законом ответственность за власть. Ну, хотя бы, если мы будем жить по законам, наша страна будет процветать. Так. А если мы будем жить в, мимо закона, вне закона, то у нас и возникают такие вот сложности. Все зависит от нас. От, ну, от, ну, не если только от государства. А государство — это мы с вами. Государство — это наша семья, это наша Украина. Нужно ее любить и понимать. Законы должны работать для всех одинаково. Їх нарушати не нужна. Ну, це моя позиція. Я особисто підтримую цю позицію, тому що країна, перш за все, починається з кожного з нас. Безусловно. І на цій приємній ноті, пані Інна, ми будемо переходити на коротеньку рекламу. Засновник інституту інновацій. Чарівна жінка Інна Селантіва була у нас у гостях. Жарти, цікава інформація, яскраві гості. Усе це насправда тут лайф. Будете бачити, коли схочете, якщо підпишетесь на наш ютуб канал. І за порукою оперативної інформації є дзвіночок. Не забудьте увімкнути.